Тот, кто знает и делает вид незнающего, тот на высоте. Кто без знаний делает вид знающего, тот больной. Будьте внимательны к своим мыслям. Они – начало поступков. Умеющий управлять другими – силен, но умеющий владеть собой – еще сильнее. Вами управляет тот, кто вас злит. Если вы измеряете свой успех мерой чужих похвал и порицаний, ваша тревога будет бесконечной. Когда я освобождаюсь от того, кто я есть, я становлюсь тем, кем я могу быть. Путь в тысячу ли начинается с первого шага. Когда народ много знает, им трудно управлять. Верные слова не изящны, красивые слова не заслуживают доверия, добрый не красноречив, красноречивый не может быть добрым. Знающий не доказывает, доказывающий не знает. Природа никогда не спешит, но всегда успевает. Лучше быть мягким снаружи и твердым внутри, чем твердым снаружи и мягким внутри. Когда множатся законы и приказы, растет число воров и разбойников. Кто сам себя выставляет на свет, тот не блестит. Хотя в мире нет предмета, который был бы слабее и нежнее воды, но она может разрушить самый твердый предмет. Никогда не осуждайте человека, пока не пройдете долгий путь в его ботинках. Преодоление трудного начинается с легкого, осуществление великого начинается с малого, ибо в мире трудное образуется из легкого, а великое – из малого. Лучший правитель – тот, о котором народ знает лишь то, что он существует. Несколько хуже те правители, которые требуют от народа его любить и возвышать. Еще хуже те правители, которых народ боится. И хуже всех те правители, которых народ презирает. Победа над другим дает силу. Победа над собой – бесстрашие. Чтобы быть сильным, надо быть как вода. Нет препятствий – она течет. Плотина – она остановится. Прорвется плотина – она снова потечет. В четырехугольном сосуде – она четырехугольна. В круглом – круглая. От того, что она так уступчива, она нужнее всего и сильнее всего. Не ищите, в противном случае вы потеряете. Долг без любви не радует. Истина без любви делает человека зависимым от критики. Воспитание без любви порождает противоречие. Порядок без любви делает человека мелочным. Предметные знания без любви делают человека всегда правым. Обладание без любви делает человека скупым. Вера без любви делает человека фанатиком. Горе тем, кто скуп на любовь. Зачем жить, если не для того, чтобы любить?
Достойный муж делает много, но не хвалится сделанным. Совершает заслуги, но не признает их, потому что он не желает обнаруживать свою мудрость. Я всегда могу возвыситься над оскорбившими меня, простив их. Нет ничего более сильного и созидательного, чем пустота, которую люди стремятся заполнить. Кто берет, наполняет ладони, кто отдает, наполняет сердце. Когда потеряна истинная добродетель, является добродушие. Когда потеряна добродушие, является справедливость. Когда же потеряна справедливость, является приличие. Правило приличия – это только подобие правды и начало всякого беспорядка. По воле фортуны человек может управлять целым миром некоторое время. Но по воле любви и добра он может управлять миром вечно. У хорошего путешественника нет точных планов и намерения попасть куда-то. Кто думает, что постиг все, тот ничего не знает. И убыток может обернуться прибылью, а может и прибыль обернуться убытком. Достойный муж надевает на себя худую одежду, но в себе имеет драгоценный камень. Сильная любовь кого-то придает сил, а сильная любовь к кому-то придает смелости. Причина, по которой реки и моря получают дань от сотни горных потоков, заключается в том, что они находятся ниже последних. Благодаря этому они в состоянии господствовать над всеми горными потоками. Точно так же и мудрец, желающий быть выше людей, ставит себя ниже их. Желая быть впереди них, он становится позади. Вот почему, хотя его место выше людей, они не чувствуют его тяжести, хотя его место впереди них, они не считают это оскорблением. Когда нет врагов, то не бывает войны. Мудрец ставит себя последним и находит себя в первую очередь.